Танки грязи не боятся. Вот такой вездеход. Нива. Вот так вот. Пробуем. Ой, в легкую. Ну да. Можно было не проверять. Ты смелее едь. Ебануться, блядь. Вот так вот. В ямку залетели. Ничего страшного. Сейчас выйдем. Немножко. Сейчас пойдет. Да пойдет, немножко вот ей надо. Оно тем колесом. Стой. Зацепилась. Давай, пробуй. Что газу? Вот и все. Вот так вот. Танки грязи не боятся. В итоге выехали. Заснять не получилось, принимал участие. Возвращение задом.